Після такого бачу, звичайно, емоції, емоції, переживання, не знаю, як тренери зможуть балакати чи ні, ми, наприклад, вже не... будемо сприймати, постараємося сприйняти. Тому перше слово у нас гостям, тренер гостей, потім тренер господар, короткий аналіз, потім запитаємо. То, будь ласка, тренер гостей розкаже. если коротко игре, то, в принципе знали, что очень сильная команда Буковина, очень серьезно готовились в течение этого цикла недельного. Знали, насколько сильна эта команда, особенно дома, особенно использование стандартных положений. То есть, в принципе, постарались обезопасить некоторые моменты. Ну, сама игра в развитии атаки чуть потеряла какой-то смысл, конечно же, здесь удаление вот в принципе к ребятам больших претензий нету никаких они выдерживали этот темп выдерживали это напряжение не только со стороны соперника так получилось сегодня с многих сторон есть конечно ключевые какие-то моменты я наверное не буду их сильно затрагивать но некоторые моменты непонятны

Много-много сегодня очень много били, поворотных, посчитает то, служба наша, поэтому за 20 много качества стоит, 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 Большие претензии у нас, стоит, на замену, стоит, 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 первом тайме. стоит, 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 Спасибо. Запитание виру, якие запитания? Все, спасибо.